Ну что, дачники, признавайтесь, у кого фрейм, кому нужна печка, и кто не знает еще, где ее расположить лучшим образом, показываю очень быстро. Углы – плохое решение, объясню почему в отдельном видео. Лучшее расположение как можно ближе к коньку. Вот так, четко, чисто, безопасно, красиво. Прекрасная печка Astaf Alisa с огромным стеклом, прекрасной регулировкой, чистой топочной камерой. Обогревает быстро, такой дом зимой нагреет часа за полтора. Лютой зимой, если вы совсем в северном регионе, ну за 2. Остальное зависит от утепления вашего дома. Печка, защитная стенка, материалы дымохода, материалы изоляционные, работы. Сколько это все стоит под ключ? Степан знает, пишите в директ, присылайте свои проекты, всем отвечу.